Поэтому перейдем к нашей постоянной рубрике «Чудово трика И на первом месте сегодня один из моих любимчиков. Как говорит о нем Виктор Федорович, не я, я так не могу, к сожалению, сказать. А Виктор Федорович может, он ему... Сегодня вот Виктор Федорович говорил, что вот пускайте депутатов к нам в да. Пускай, пусть они говорят, они же... Вот так у нас президент, когда слов не хватает, он я, вот шкод, я шкодую, да. что у вас нет фотографии да. плаката, которую сегодня депутаты-мажоритарники, кияни и mm -hmm. на президии Верховной Рады. Там была такая очень красномовна фраза. Попа Зарий. Без комментариев. А у нас первым номером гражданин Азаров, работник дрожжевода, заместитель главного инженера дрожжевода. Значит, он... Нам встречался с волонтерами и оправдывался, почему произошел такой коллапс в Киеве. Хотя удивительно, почему об этом говорит премьер-министр. Сейчас, а не тогда. Почему-то он куда-то пропал, когда это все происходило. И давайте посмотрим, как он оправдывался в связи с этой ситуацией. Мы не должным образом не информировали киевлян. А вот те предупреждения, которые мы разослали киевлянам, они, наверное, просто не дошли бы. Я думаю, это были почтовые голуби. Ну, но что? это мое мнение. Нет, Просто нет. взяли, отправили, говорит, не долетели. Страусов могли послать. Ко мне пингвин звонил. Я не ты знаю. знаю Открою. Пингвин. Но, ты, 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 ты памят... Да, зайцы, да. Но, ты же помнишь, что он сказал, что он и на сайте ДАИ. А, то на сайте Ну это практически так же, как голуби. Да, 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 да. Да. У, у меня сама. в закладках на первом месте сайт Я захожу, смотрю. <гас> Коллапс. Каката Пойду позвоню кому та при при цьому так? При цьому ніхто не додумався навіть застосувати такий механізм, як використати державне телебачення. Да? От при, я мер националь... Нью-Йорка перед такими ж там, От він виступив на кануні. будь пожалуйста, не їздіть. Абсолютно тим, Но, тим ну... більше, тим більше це телебачення, яке дивляться всі. Тим більше можна було зробити анонс. Тим більше це була п'ятниця, п'ятниця вечір. Були ток-шоу, переток шоу. Ток -шоу І які... Нічого, ну от, ну, нічого. Знаєш, разом з цим снігом зійшов власне повністю цей міф. Проворят попередників, да профессионал, ну, а... Не вот злодіи и не профессионалы. Друзья мои, вторым номером в нашей чудовой трике это гражданин Попов, который тоже на заводе не последнее место сейчас занимает. В отставку не ушел, хотя там были казусы. В общем-то, дело в чем. Сначала была такая информация, что, мол, товарищ Попов. Его заместитель Мазучак сказал же, что он был в Киеве, он мне тут звонил в 4 утра, я представляю, я говорю, алло, там я на улицах Киева, я представляю, звонит Попов 4 утра. а я на улице, вывези меня. <со> Но, секундочку, я просто подведу к чему, вот, вот сказал заместитель э, главы КМДА. Первый из сказал, официально. Да, И официально, я да, я несколько раз повторил, что, мол, звонили мне, я слышал все. Теперь давайте посмотрим, что э, в студии ток-шоу одного из заявил э, гражданин Попов. Я можу сказати, що голова КМДА вночі з п'ятниці на суботу був на вулицях міста Києва. У мене дійсно було відрядження. Ввечері я о 17-й годині відлетів до Відня. Я провів там переговори з бізнес-кругами і нашим послом, який е представляє Україну. Предмет переговорів це наші дні Києва у Відні. і некоторые э, культурні програми, які ми тут плануємо робити. Просто вулиці перепутав, чоловік. Ну, буває. Просто він такий, а не слітать в вену, все одно тут не проїдеш, що не, tu не, tu не, делай, не, тут делать? тут ураган. Ні, насправді питання в іншому. Насправді він дійсно теоретично міг в п'ятницю відлетіти в день, коли ще не було цієї завірюхи. І можливо... Ні, він... 5 часов. Секундочку, не міг 5 часов уже не все било. Четвер центр дав прогноз. Для мене, питання, для, поперед, для, мене поперед, для мене питання в іншому. Mm. Для мене питання, чому перший заступник голови КМДА публічно Людям. От чем упятня? Это, Намагается, друзья, мои мы... шефу. Не, ну, а, ну и, я думаю несколько питание. мест. Друзья, давайте двигаться времени в обрез, поэтому следующее это такое вот заявление Ефим Звигильский, есть такой. И вот он на областной конференции партии регионов. Давайте посмотрим и послушаем, что он сказал. По всему округу порядка 400 человек. Проклятие, критика вообще невозможно с людьми вести разговор. И мэры говорят, ничего нет денег, в плане ноль. Ни газификация, ни канализация, ни здравоохранения, ноль, ничего. Я задаю вопрос, сколько вы будете сидеть на этих деньгах и когда вы их делить начнете? Это я вслух. Спасибо за поддержку. Я хотел бы сказать, что это была критика в адрес партии регионов. Самый старый депутат Верховный Украинского парламента. саме да. він украинскую українську э, присягу. І знаю, знаю, про що говорить. Проклинают уже в родном регионе. А я, знаете, Алла, вот ключевое питание, когда будем делить. Ой, да, когда будем делить, это отдельно. Знаете, мне вот перед тем, как мы перейдем к официальному прощанию нашему, вспомнился такой анекдот, я прочитал, когда Виктору Федоровичу, вот когда коллапс как раз был, за говорит, Виктор Федорович, у вас же в Киеве коллапс. Он говорит, а я знаю, мне из Донецка звонили. Вот, делайте выводы сами и подводим итог.